суток, дорогие телезрители! В эфире НВК Саха, программа про авто. Мы обсуждаем темы и поднимаем вопросы, которые касаются безопасности дорожного движения. В студии работает Ларина Сукуева. В течение следующих 25 минут вас ждет много интересной и полезной информации. Итак, смотрите в сегодняшнем выпуске. Статистика происшествий. Что случилось на дорогах республики за последнюю неделю? Мрачные ДТП. Почему осенью на дорогах гибнет больше всего пешеходов? Нетрезвых водителей будут проверять по-новому, когда и как это будет работать. Утилизация транспорта или куда сдать старое авто. Как организовать групповые выезды детей по улусам республики. А в конце программы, по традиции, рубрика «Тест ПДД», который сегодня сдаст ведущий НВК Саха Павел Никифоров. А в начале выпуска предлагаем вашему вниманию обзор происшествий на дорогах нашего региона за последнюю неделю. На автомобильных дорогах республики с 15 по 19 сентября зарегистрировано 14 дорожно-транспортных происшествий, где травмировано 15 человек, в том числе 3 несовершеннолетних. А за выходные зарегистрировано 18 ДТП, 1 человек погиб. Так, 16 сентября в Якутске 39-летний водитель автомобиля Hyundai Starex на регулируемом перекрестке улиц Каландарашвили, проспект Ленина совершил наезд на 2 пешеходов, которые переходили проезжую часть по пешеходному переходу на разрешающий сигнал светофора. В результате наезда несовершеннолетний пешеход с переломом был госпитализирован в больницу. В тот же день на Сергеляском шоссе водитель автомобиля Toyota Leon совершил наезд на 5-летнего пешехода, который переходил проезжую часть в неположенном месте. В результате ДТП ребенку диагностировали ушибы. Между тем, 18 сентября в Мегино-Кангаласском районе в результате ДТП пострадало 2 человека. На 27-м километре автодороги Амга водитель УАЗ «Патриот» для обгона выехал на полосу для встречного движения, где совершил столкновение с грузовым автомобилем. В результате ДТП водителя и пассажира «Патриота» доставили в травматологическое отделение в машине скорой помощи с различными травмами. В тот же день, 19 сентября, в Устьянском районе в поселке Юкагир мужчина, управляя трактором «Беларус», при движении задним ходом допустил падение пассажирки девочки 2017 года рождения через заднее окно с последующим наездом. В результате происшествия девочка скончалась на месте ДТП. Установлено, что водитель трактора не имеет водительского удостоверения тракториста-машиниста. По факту происшествий проводится проверка. С начала осени изменилась процедура проверки водителя на состояние алкогольного и наркотического опьянения. Если водитель замешкается с мочеиспусканием для анализа, то у него возьмут кровь. Также увеличится интервалы между продувками и время отправления на химико-токсикологическое исследование. С 1 сентября в России обновился регламент проведения медицинского освидетельствования на состояние опьянения, включая процедуру для водителей. Глобальных перемен в процедуре не произошло, но есть важные нововведения. Так увеличился интервал между 2 продувками-алкотестером. Раньше он составлял 15-20 минут, а с 1 сентября уже 15-25 минут. Установлен срок, в течение которого можно сдать мочу на анализ – в течение 30 минут после направления на химико-токсикологическое исследование. А если в упомянутый период моча не будет сдана, то придется сдавать кровь. Основанием для направления на проверку служит наличие определенных признаков опьянения у водителя. Как к ним относится запах алкоголя изо рта, неустойчивость позы и шаткость походки, нарушение речи. Также резкое изменение окраски кожных покровов лица. Ранее было, что поведение еще не соответствующее обстановке, но с 1 сентября 2025 года этот пункт у нас был отменен. Помимо водителей, освидетельствования проходят и другие категории граждан. Проверка может быть назначена работником, являвшимся на работу в состоянии алкогольного опьянения. При этом технические требования со стороны государства и проверяющих органов к алкотестерам не изменились. Остались прежние модели устройств, поскольку методика анализов работает по прежним алгоритмам. Среди других изменений – обязательное указание приема лекарств в направлении на исследование, а также новые требования к хранению биоматериалов. Медорганизации теперь обязаны хранить пробы в течение 3 месяцев, а электронные данные – 5 лет.
А за отказ от медосвидетельствования водителю грозит штраф 45 тысяч рублей и лишение прав на срок от 1,5 до 2 лет. Начало учебного года – самое время вспомнить о том, что перевозка более 8 детей в автобусах без родителей или их представителей регулируется специальными правилами, несоблюдение которых карается серьезной ответственностью. Подробнее о том, как безопасно организовать такую перевозку, в нашем обзоре вместе с государственным инспектором госавтоинспекции Тамарой Максимовой. Тамара, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, что такое организованная перевозка детей и как организовать правильно такую перевозку? В случае, если организованная перевозка группы детей осуществляется одним автобусом или 2 автобусами, перед началом осуществления такой перевозки в подразделение госавтоинспекции на районном уровне по месту начала организованной перевозки группы детей подается уведомление об организованной перевозке группы детей. В случае, если указанная перевозка осуществляется 3 автобусами или более, перед началом осуществления такой перевозки подается заявка на сопровождение автобусов патрульным автомобилем, то есть либо патрульными автомобилями подразделения госавтоинспекции. Заявка на сопровождение подается не менее чем за 10 календарных дней до планируемой перевозки и рассматривается 5-дневный срок с даты ее поступления в подразделение госавтоинспекции. А каким автобусом можно перевозить детей? Организованная перевозка детей осуществляется автобусами категории М2 или М3. Автобус, как любое транспортное средство, допущенное к участию в дорожном движении, должен соответствовать техническому регламенту безопасности колесных транспортных средств, утвержденной Комиссией Таможенного союза о безопасности колесных транспортных средств номер 877 от 2011 года. А каким должен быть водитель, как его выбрать для перевозки, для групповой перевозки детей? К управлению автобусами, осуществляющими организованную перевозку группы детей, допускаются у нас водители, имеющие на дату начала организованной перевозки группы детей стаж работы в качестве водителя транспортного средства категории D не менее 1 года из последних 2 лет, прошедшие предрейсовый инструктаж в соответствии с правилами обеспечения безопасности перевозок автомобильным транспортом, не привлекавшиеся в течение 1 года до начала организованной перевозки группы детей к административной ответственности в виде лишения права управления транспортным средством или административного ареста за административные правонарушения в области дорожного движения. А сколько должно быть сопровождающих в группе детей? Организатор перевозки должен назначить в каждый автобус лиц, сопровождающих детей, в течение всей поездки. Если группа детей включает более 20 детей, допускается назначение 1 сопровождающего лица. Если группа включает 20 и менее детей, и если посадка или высадка детей осуществляется через 1 дверь автобуса. Если в автобусе находится несколько сопровождающих лиц, организатор перевозки назначает 1 из них ответственным за группу перевозку детей по соответствующему автобусу, который осуществляет координацию действий водителя и других сопровождающих лиц в указанном автобусе. А какие документы необходимы для групповой перевозки детей? У водителя, у сопровождающего, у организатора? Перед выездом на линию, получается, водители автобусов должны получить путевой лист, пройти предрейсовый технический осмотр транспортного средства, а также предрейсовый и послерейсовый медицинский осмотр по окончанию смены. При осуществлении организованной перевозки группы детей водитель обязан при себе иметь договор фрахтования или его копию, в том числе копию договора фрахтования на бумажном носителе и документ, составленный в произвольной форме, содержащие сведения о маршруте перевозки. А как быть, если перевозчик решил заменить автобус или водителя? Получается, в таких случаях при прибытии подменного автобуса и подменного водителя, получается, водитель передает все документы водителю подменного автобуса, также водителям и ответственным за организованную перевозку группы детей составляется акт замены автобуса или водителя, даты и времени замены автобуса.
фамилий, имен, отчеств, ну и номера контактных телефонов, подписавший такой акт. А какие штрафы предусмотрены или придется заплатить в случае нарушения? Организованная перевозка группы детей автобусами, не соответствующих правилам организованной перевозки группы детей автобусами, либо водителям, не соответствующим требованиям указанных правил, либо без договора фрахтования, либо без программы маршрута, либо без списка детей, либо без списка назначенных сопровождающих, влечет наложение административного штрафа на водителя в размере 3000 рублей. На должностных лиц 25 тысяч рублей и на юридических лиц 100 тысяч рублей. Нарушение требований к перевозке детей в ночное время, установленных правилами организованной перевозки группы детей автобусами, влечет наложение административного штрафа на водителя в размере 5000 рублей или лишение права управления транспортными средствами на срок от 4 до 6 месяцев. На должностных лиц 50 тысяч рублей и на юридических лиц 200 тысяч рублей. Спасибо. Я напоминаю, что у нас в гостях был государственный инспектор Госавтоинспекции Республики Саха-Якутия Тамара Максимова. А мы двигаемся далее. Осень – это, ко всему прочему, самое время года, когда увеличивается количество аварий, связанных с наездами на пешеходов. Если обратиться к цифрам, то с начала 2025 года в республике зарегистрировано 499 дорожно-транспортных происшествий, где погибло 52 человека. Почему в этот период страдает больше пешеходов, узнаем в следующем материале. В целях профилактики детского дорожно-транспортного травматизма сотрудники Госавтоинспекции совместно с волонтерами провели акцию «Засветись». Основная цель акции – напомнить юным пешеходам и их родителям о важности соблюдения правил дорожного движения и необходимости использования светоотражающих элементов в темное время суток. С наступлением осени световой день становится короче, и риск дорожно-транспортных происшествий с участием пешеходов значительно возрастает. Большинство наездов совершается в темное время суток, поэтому улучшение видимости пешехода становится одним из важнейших способов предотвращения ДТП. Значительно уменьшается риск гибели человека, если на одежде есть световозвращающие элементы. Они повышают видимость пешеходов на неосвещенной дороге. Водитель раньше замечает человека и имеет время, чтобы среагировать. В ходе акции мы раздаем тематические памятки, полезные подарки, светоотражающие значки и брелки. Подробно объясняем детям и взрослым, что эти элементы делают пешехода заметным для водителя на расстоянии до 200 метров, что позволяет вовремя среагировать и избежать наезда. Конечно, Госавтоинспекция Якутии регулярно напоминает водителям о том, что, подъезжая к пешеходному переходу, нужно снизить скорость и убедиться в безопасности своего проезда. Однако всегда найдутся лихачи или просто невнимательные водители, которые в стремлении выиграть несколько секунд пренебрегают этим золотым правилом. И сколь бы интенсивной ни была профилактика, ДТП все же случается. У работников скорой помощи даже есть своя примета, выживет ли пешеход в ДТП или нет. Если при столкновении с пешехода слетела обувь, то, скорее всего, исход будет печальным. Официальная статистика для многих остается чем-то протокольным, слабо связанным с болью и поломанной судьбой конкретного человека. Но за каждой сводкой и цифрой стоит личная история. Порой даже образцовые водители становятся невольными участниками таких ДТП, когда пешеход, одетый во все черное, возникает в опасной близости от капота. Поэтому акция «Засветись, стань заметнее на дороге» – это не просто слова. Автомобиль не вечен. Рано или поздно наступает момент, когда ездить на нем уже нельзя или не хочется, и продать не получается. Никто не покупает. Просто забыть машину где-то под забором вам не дадут. Как минимум налоговая инспекция, которая будет по-прежнему начислять вам транспортный налог. Но есть вполне легальный способ избавиться от автохлама.
Для прекращения государственного учета транспортного средства в соответствии с пунктом 71 правил государственной регистрации транспортных средств в регистрационных подразделениях Госавтоинспекции МВД Российской Федерации, утвержденных постановлением правительства Российской Федерации от 21 декабря 2019 года номер 1764, прекращение регистрации транспортного средства в связи с его утилизацией осуществляется на основании акта об утилизации, подтверждающего факт уничтожения транспортного средства. Вне зависимости от причин утилизации сначала необходимо подать в Госавтоинспекцию заявление о снятии машины с учета. Документы, необходимые для утилизации транспортного средства, это заявление на снятие транспортного средства с учета, паспорт собственника или паспорт доверенного лица с доверенностью, паспорт транспортного средства и свидетельство транспортного средства, номерные знаки и, соответственно, акт об утилизации. В Якутске существует два пункта утилизации автомобилей. Для владельца уничтожаемой машины разница между тем, где утилизировать машину в частном или государственном, состоит в том, что государственный пункт сделает все бесплатно, а частный вправе потребовать плату за эту услугу. Еще существует пресловутый утилизационный сбор. За легковой автомобиль придется отдать 20 тысяч рублей и 150 тысяч за легкий коммерческий транспорт, грузовики, автобусы, прицепы или полуприцепы. И, к сведению, утилизировать самовольно автомобиль без ведома его владельца нельзя. Даже тот, который очень-очень долго стоит у вас под окнами. С удовольствием хочу приступить к нашей постоянной и любимой многими рубрике, в которой горожане проверяют свои знания о правилах дорожного движения. По традиции наш экспресс-тест состоит из 10 вопросов. И сегодня на них ответит телеведущий НВК «Саха» Павел Никифоров. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, сколько у вас водительский стаж? Сколько Я составляет? получил в 2016 году, в сентябре, по-моему, уже около 10 лет, 8 лет. 8 лет, да. Угу. Ну и проверим. Вот, наверное, помните, да, еще правила дорожного движения, память еще свежа, и сегодня как раз есть такой шанс проверить ваши знания. Итак, что запрещено в зоне действия этого знака? Движение любых транспортных средств, движение всех транспортных средств со скоростью не более 20 км в час и движение механических и транспортных средств. Ваш вариант, Павел? Ну, это жилая зона же получается, да? Внутри дворовых территорий, и движение всех транспортных средств со скоростью не более 20 км в час разрешено. Угу. Ваш Получается. вариант Мой ответ два. номер 2, да. Так, ответ принят. Следующий вопрос. Поднятая вверх рука водителя легкового автомобиля является сигналом, информирующим вас о его намерении. Первый вариант – повернуть направо, второй – продолжить движение прямо, и третий вариант – снизить скорость, чтобы остановиться и уступить дорогу мотоциклу. В этой ситуации там прямо ехать, если идет мотоцикл с левой стороны, невозможно, так как дороги неравнозначные, знак стоит «уступите дорогу», вот треугольник, да? Получается, мой ответ третий – снизить скорость, чтобы остановиться и уступить дорогу мотоциклисту. Угу. Ваш ответ номер 3 принят. Да. В каких случаях разрешается наезжать на прерывистые линии разметки, разделяющие проезжую часть на полосы движения? 4 варианта. Только если на дороге нет других транспортных средств, только при движении в темноте, в темное время суток. Третий вариант – только при перестроении. Четвертый – во всех перечисленных случаях. Во всех случаях. Темное время суток я могу же и днем, и ночью. Нет, не только при движении в темное время. Днем почему нельзя? Днем можно. Если нет других транспортных средств. А если есть, если они далеко, то могу уже и перестроиться. То И ваш вариант? Получается только перестроение. Вариант номер 3. Да, если по логике думать. Ага. Ответ принят. Вариант номер 3. Следующий вопрос. Разрешено ли вам обогнать мотоцикл? Согласно этой картинке, разрешено. Разрешено, если водитель мотоцикла снизил скорость, и запрещено. Дороги равнозначны. Получается, запрещено. Мой ответ 3.
Запрещено. Так, ответ принят. Следующий вопрос. В каком случае вы имеете преимущество? Только при повороте направо, только при повороте налево и в обоих перечисленных случаях? В обеих перечисленных случаях номер 3 мой ответ. Мгм. Так, ответ принят. Каким транспортным средством разрешено продолжить движение? Легковому автомобилю и маломестному автобусу, только автобусу, только легковому автомобилю и обоим транспортным средствам движение запрещено. Получается, если он вытянул руки прямо, только мой ответ будет, наверное, автобусов номер 2. Только автобусу. Ответ Вот принят. микроавтобус, да. Следующий вопрос. В каких направлениях вам можно продолжить движение на перекрестке? Только налево и в обратном направлении, прямо налево и в обратном направлении, и третий вариант в любом направлении. В любом автобусу туда, и прямо туда, прямо разворот, направо-налево. Если у меня легковой автомобиль, я могу в любом направлении. Третий вариант. Да, третий. Ответ принят. Движение разрешается, согласно этой картинке, только по траектории А, только по траектории Б, по любой траектории из указанных. Только Б. Вариант номер 2. Да, 2. Ответ принят. Какое значение имеет сигнал свистком, подаваемый регулировщиком? Водитель должен немедленно остановиться, водитель должен ускорить движение, сигнал подается для привлечения внимания участников движения. Но подается для внимания номер 3 мой ответ. Так, ответ принят. Кто должен уступить дорогу при одновременном перестроении? Водитель легкового автомобиля, водитель мотоцикла. И в данной ситуации водителям следует действовать по взаимной договоренности. Взаимной договоренности, наверное. То есть вариант номер 3. Да. Если мотоцикл едет, как-то так. Хорошо, ваш ответ принят. Вариант номер 3. А насколько верно, Павел, вы справились с нашим экспресс-тестом? Об этом мы узнаем у инструктора учебного центра «Автоэксперт» Анастасии Бушуевой. Итак, добрый день, уважаемые зрители. Проверим ваши ошибки. Итак, первый вопрос. Что запрещено в зоне действия этого знака? У нас установлен знак «Пешеходная зона». А вы сказали, что это жилая зона. Это пешеходная зона. Знак 5.33, знаки особых предписаний. Под этот знак разрешено движение только для пешеходов. Поэтому здесь запрещено движение механических транспортных средств. А если все-таки водители въехали под этот знак, то грозит штраф 2000 рублей в соответствии с Кодексом об административном правонарушении, статья 12.15. Второй вопрос. Поднятая вверх рука водителя легкового автомобиля является сигналом, информирующим вас о его намерении. У водителя не работает световая сигнализация. Тогда водителям придется вынужденно применять сигналы рукой. Итак, поднятая вверх рука – это снизить скорость, остановиться и уступить дорогу. Ответ будет 3. Вы здесь ответили правильно. Итак, третий вопрос. В каких случаях разрешается наезжать на прерывистые линии разметки, разделяющие проезжую часть на полосы движения? Здесь вы ответили правильно. Разрешается наезжать на прерывистые линии разметки только при перестроении. Там написано еще только 3. в темное время суток. Это так как-то нелогично. Вообще у нас прерывистые линии разделяют встречные потоки противоположных направлений, поэтому мы их можем пересекать, когда нам нужно перестроиться. Поэтому ответ будет 3. Четвертый вопрос. Разрешено ли вам обогнать мотоцикл? Здесь равнозначный перекресток, работает помеха справа. Мы должны уступить дорогу транспортным средствам, которые приближаются справа. Ответ здесь запрещено. Вы ответили правильно. Пятый вопрос. В каком случае вы имеете преимущество? Перекресток равнозначный, а в равнозначных условиях работает помеха справа. Мы грузовику помеха справа, и независимо, куда мы поворачиваем, мы имеем преимущество. В обоих случаях ответ 3. Правильно.
Шестой вопрос. Каким транспортным средствам разрешено продолжить движение? Перекресток регулируемый. Мы видим регулировщика. При наличии регулировщика у нас светофор не работает. Со стороны левого бока регулировщик разрешает двигаться во все направления. Но здесь у нас две полосы. Поэтому здесь легковой автомобиль может двигаться прямо и направо. Как раз он и направо поворачивает, ему можно. И маломестному автобусу можно двигаться прямо налево и разворот. И вот как раз он и поворачивает налево. Поэтому здесь разрешено обоим транспортным средствам. Вы ответили здесь, к сожалению, неправильно. Следующий вопрос. Седьмой. В каких направлениях вам можно продолжить движение на перекрестке? Здесь у нас тоже знак особых предписаний, знак 5.13.2. Выезд на дорогу с полосой для маршрутных транспортных средств. Направо это полоса для маршрутных транспортных средств. Обычный поток идет справа налево, поэтому мы здесь можем прямо, налево, а если налево, разрешается всегда разворот. Вы ответили здесь в любом направлении, ответ неправильный. Здесь мы можем двигаться прямо налево и обратном направлении. Ответ второй. Следующий, восьмой. Движение разрешается. Здесь у нас идет линия горизонтальной разметки 1.11. Нашей стороны прерывистая линия по траектории Б можно, а по А нельзя. Здесь вы ответили правильно. По траектории Б. Девятый вопрос. Какое значение имеет сигнал свистком, подаваемый регулировщиком? Но здесь вы ответили правильно. Сигнал подается для привлечения внимания участников движения. Ответ 3. Следующий вопрос. Кто должен уступить дорогу при одновременном перестроении? Перекресток у нас равнозначный, но здесь оба включили легковой правый указатель поворота, мотоцикл левый указатель поворота. Они уже находятся в одновременном положении, тогда работает у нас помеха справа. Здесь вы ответили неправильно. Помеха справа у кого? У легкового автомобиля. Получается, я по картинке думал, помеха справа, но по картинке видно, что мотоцикл чуть впереди идет. Значит, независимо впереди или назад, но если вы оба включили указатели поворота, здесь работает помеха справа. Здесь уступает дорогу легковой автомобиль. Водитель легкового автомобиля. Ответ 1. Итак, у Павла 4 ошибки, поэтому нужно еще раз выучить правила дорожного движения. Как вы знаете, правила дорожного движения – это все-таки закон дороги. И каждое строгое наше соблюдение зависит от нашей безопасности. Вот и подошла к концу наша передача. Дорогие телезрители, соблюдайте правила дорожного движения, будьте бдительны, берегите себя. Всем здоровья. До новых встреч.